друзья! Театр УЗВ в новом составе рад приветствовать вас на нашей премьере. Я волнуюсь. Сегодня мы покажем вам пьесу «Сказ про Федота Стрельца, удалого молодца», написанную Леонидом Филатовым. Как получится, так получится. Не судить строго. А жил на белом свете Федот Стрелец, удалой молодец. Служба у Федота, рыбалка да охота. Царю дичь да рыба, Федоту спасибо. А вот и наш царь, самодержный государь. По Федоту вздыхает, томится. Царский семьях уж такой порядок и расчет. Надо замуж выходить. Царевне строгая нянька, во дворце всему она хозяйка. Нянька я у царевой дочки, с детства я заменила ей мать. Без меня ничего. А гостей во дворце, то семян в огурце, вот и английский посол. Нам на утренний рассол прибыл английский посол, а у нас дому закуски, пол-горбушки да масол. Кричит царь Федота Стрельца, удалого молодца. Собирайся, братец, в путь, да съестного нам дадут. Лукара, аль куропатку, а еще чего-нибудь. Не споешь? Кого винить? Должен я тебя казнить. Государственное дело. Ты улавливаешь суть? Не стоят, да не пойму. При моем-то приуме. Все виноватыми сливают, соображают,
что, к чему? Чтобы английский посол с головой не был зол, головы не пожалеет, обеспечу распосол. А нашел Федот 100 лесов, 100 болот. Да все зря, ни куропатки, ни бухаря. Вдруг видит птица, лесная голубица. Сидит, не таится, я не боится. Вот несчастье, вот беда. Дичи нету и следа. Подстрелю-ка голубицу, хоть какая-то беда. Не чини, Федот, разбой, а возьми меня с собой. Как несешь меня в светелку, стану я твоей судьбой. Буду шить, стирать, варить, за обиды не корить. И играть тебе на скрипке, и клопов тебе молить. Что за притча? Не пойму. Пригодишься. Мне в дому. Там на месте разберемся, кто худее и кто темнее. Принес Федот горлинку, к себе, значит, в голенку. Сидит Федот, чается, с белым светом прощается. Вспомнил про птицу, лесную голубицу. Глядь, а среди голенки, за ним которой в горлинке, стоит красная девица, стройная, как дельце. Здравствуй, Федя, ты да я, мы теперь одна семья. Я жена твоя, Маруся, я супружница твоя. На тебя, моя душа, тебе глядел бы не дыша. Только стать твоим супругом мне не светит ни шиша. Был я ночью чуть заря на приеме царя. Ну и дал мне царь задание. В смысле, значит, глухаря. Проходил я сотни дней, а он даже хоть день ни одной судьёцкой птицы все сплошная дребедень. И теперь меня, мил душу, царь оттяпает башку. Не печалься и не хнуть. Будет стол и будет дичь. Ну-ка, встаньте предо мною, Тит Кузьмич и Фрол Фомич. Коли поняли приказ, выполняйте сей же час. Царь с послом сидят за столом, а рядом ты глянь-ка, царевна-нянька, и все ждут от Феди обещанной снеди. А на столе пусто, морковь да капуста. Царь серчает, птичку по матери величает. Вдруг, как с неба, каравай хлеба, икры бодейка, копченая индейка, терляшка буха, телячьи потроха. И такой вот пищи назвали до тысячи. При этакой снеди как не быть в беседе. Вызывает интерес ваш технический прогресс. Как у вас там сеять бруху? С кожурою, али без? Вызывает интерес ваш питательный прогресс. Как у вас там пьют какао? С сахарином, али без? Вызывает интерес и такой еще разрез. Как у вас там ходят бабы? В панталонах, али без? Постеснялся хоть посла, али совсем башкой ослаб. Что вы, где не говорили, все одно сведет на баб. И опять свою дуду сдам в тюрьму, имей в виду. Я ж не просто балаболю, я политику веду.
Девка Иван подросла, а доща как полвесла. Вот и мыслю, как бы выдать нашу кралю за посла. Да за ентого посла даже я бы не пошла. Так и зыркает подлюка, чтобы стибли со стола. Али рот себе до шеи, али выгоню за шею. Ты и так не распужала всех заморских аташей. В доме этих аташей по 100 штук на этаже. Ни от них одеколону аж не дышится уже. Коль любовь и правду зла, так полюбишь и посла. А попутно мне поправишь и торговые дела. Я под этот альтерес сплавлю им пеньку и лес. Вся общественность согласна, только ты идешь вразрез. Может, дело наконец не дошло бы наконец. Кабы вдруг меня посватал твой Федор, стрелец. Цык, дуроха, замолчи. Тесту место в печи. Ну-ка, марш тебе в светлицу и сольфеджио учи. Был у царя генерал. Вот с ним не генерал. Девчонку слышит, книжечку запишет, а с ним в раз царю на доклад. То не веселый генерал, али корью захворал, али брата его отпился, али в карты проиграл, али армия мала, али служба не мила, докладает без всяких врат. Кто, куда, чего и как. Был я далее у стрельца, у Федота молодца. Как узрел его супругу, так и брякнулся с утра. Третий день не вру, саблю в руку не беру, а мечтательность такая, что всего скорей помру. Обошел меня стрелец, а ведь знал, что я вдовец. Ну-ка, живо эту кралю мне доставить во дворец. А коварного стрельца, подлеца и наглеца, в сей же час стереть с лица, чтобы он не отирался возле нашего крыльца. Умыкнуть ее не труд. Да народит больно круг, как узнаешь, я затея, порошок тебя сотру. И у нас такой дурак по субботам, али как? Чтоб худого процера не болтал народ зазра. Действуй строго по закону, то бишь действуй тихо. Ну, а я уж тут как тут награжу тебя за труд. Кузнецам дано задание. Орден к завтраму скулють. Целый день генерал пух кулак собирал. Да в башке мысли однопрядно скисли. Вспомнил на досуге о старой подруге с побитой костяной ноге. Схожу-ка я к ней, она поумней. А та средь дубравы собирает травы, варит всяческие отравы. Баба Яга! Собираем травы. Баба Яга! Баба Яга! Непредвиденные обстоятельства. Ой. Забрали где-то заблудилась. Не сам не свой, а я дурак под Москвой. Ой, растратил
добьетесь здоровья в политической борьбе. Съешь осиновой коры. Съешь осиновой коры и взбодришься до поры. Чай не химия какая, чай волшебные дары. Полна бабка, я не хвор. Так, пойдем-ка за бугор. Есть у нас один стрелец, очень грамотный стрелец. Вот и вышло мне задание извести его конец. Только как? Башку срубить, так народ начнет трубить. Так, Поможешь советом? так поможешь мне советом, как его быстрее сгубить. Колдуй, баба, колдуй, дед, трое сбоку ваших нет. Туз бубновый, гроб сосновый, расстрельца мне дай ответ. Пусть он к завтра будет шитый золотом ковер, чтоб на нем была видна, как на карте, вся страна. Ай да, бабка, ай да спец, вот ты, хлопотам конец. Хоть вы накидали ступы, министром во дворец. За добро плачу добром, златом или серебром. Полно, голубь, не греши, убери свои гроши. Я ведь это не для денег, я ведь это для души. Ой, забыл, ой, даже не спеси царя. Ой, Зовет царь стрельца, худого молодца. Еще не дал задания, а уж сердит заранее. Опять не прощая, в общем прощает. Раздавать к утру ковер, шитый золотом узор, чтоб на нем была видна, как на карте, вся страна, потому как мне с балкону нет обсруги хрена. Без моего чего хочу, на башку укорочу. Пришел Федор домой, от горя немой. Аня весь кричит, а он шею бычит. Ничего не хочет, тупится да хнычет. Ты чего сердит, как ешь? Ты чего не ешь, не пьешь? Али каша подгорела, али студень нехорош. Да какая тут еда? Царь лихтует, прямо беда. А ты щи, кричи, ковер, шитый золотом узор, шириной во всю Россию, 100 листов, 100 озер. Ну не печалься и не хнычь, да пусть лутует старый хрыч. Ну-ка, встаньте передо мной, чуть кузнечиков полить. Вы поняли приказ? Выполняйте сей же час. На утро Федот у царевых ворот пришел на прием и ковер прием. Царь удивился, аж икрой подавился. Ты вчера просил ковер, ну так я его припер.
вся Россиюшка сполна на ковре отражена. Сей ковер тебе подарок соткала моя жена. Ай да ухо, ай да хват. Насколько же ты женат? Может, ты сосватал сразу цельный ткацкий комбинат? У тебя же дочь жена, хоть умна, но все ж одна. Косатка такое занах. Их дивизия нужна. Аль ковер не тешит взор, аль не тот ко мне узор, будет к первому подмышку. Да и кончит разговор. Мне покрыть тебя плетьми 4, а не 5. Вот тебе пятак на водку. И квитанцию возьми. Зря генерал руки потирал. Ну, что с налета погубить Федота. Как ни крутись, без еды не обойтись. Оперся опять к Дубраву, искать на Петьку управу. Ты чего опять смурной? А что причиной? Что виной? Аль гешпанец для фашиста, аль француз пошел войной. Вот, из плесени кисель. Будет и сеть. Так и спей. Я опять насчет стрельца. Я опять насчет стрельца. Оттого и спал лица. До чего подлец хитер. И доставил он ковер. Так что впредь колдуй серьезней, а не так, как до сих пор. Колдуй, баба, колдуй, дед, трое сбоку ваших нет. Туз бубновый, гроб сосновый, про стрельца мне дай ответ. Так, ага, ага. А вот что вызнала я. Утром сыщет вам оленя, чтоб из золота рога. А говорите, здесь белый свет, таковых в природе нет. Это я тебе, голуба, говорю, как краевед. Зовет звать стрельца, удалого молодца. Коли ты, цару слуга, вот за горы, за луга, и сыщи мне там оленя, чтоб из золота рога. Не хунди и не перечь, а поди и обеспечь. А не до момента узнаешь, как башка слетает с плеч. Пришел Федот домой, добрый покровной. Жена красавица на шею бросается, а он к жене и не прикасается. Сидит, плачет и горюет, значит. Ты чего глядишь за чем? Аль печалишься об чем? Аль в солянке мало соли, аль бифштекс недоперчен. Да какая ж тут еда! Царь лютует, прям беда. Раздобудь, кричит. Оленя, чтоб из золота рога. Ну не печалься, и не хнычь. Без печали и опричь. Ну-ка, встаньте предо мною, и кусите срок помечь. Коли поняли приказ, выполняйте сей же час. Дед Федот у царевых ворот.
ней ты не ври. Нет ни в Туле, ни в Твери. Что в Твери? В самом Багдаде их от силы штуки 3. А теперь прикинь, солдат, где Москва, а где Багдад? А ли ты смотался за ночь до Багдаду и назад? Ну, даешь. Я дрема, боже. И олень обидишь. А вчера мы таем душу, вынь оленя ты положишь. Коли ты и так богат, я верну его в Багдад. Кто там, ну ничего, власти? Кто-то парень будет рад. Ну да ладно, запростишь, разве черта не простишь? Вот тебе пятак на водку и катись куда хотишь. Вызывает царь генерала. А тот прям с-под одеяла. Генерал в панике ищет подштанники. Он не бился ты, милок, не попал Федот в селок. А тебе уже составлен официальный некролог. Ну а будешь так же скоро, как ты был до этих пор, я ж тебя, коровья морда, сам пристрою под топор. Наш дурак снова ум напряг. Думал, ничего не надумал. Свистнул псов орал, и к ябегу брал. Ты чего это не в себе? Он прыщик на губе. Ой, растратишь ты здоровье в политической борьбе. А попробуй взять щипанет. Он ядреный, он пройдет. Куда? Черепнее меду. На полкожу не мед. Сколь не билась ты, яга, а не вышла, ну нифига. Раздобыл Федот, оленя, драгоценные рога. Ты башку себе продуй и внимательный колдуй. Вообще-то я хитра в части области нутра. Ну чего это мне сегодня не колдуется с утра? Ой, чего это худо мне? Слышь, как хрумкает в спине. Ну, а раз такое дело, я вообще на грибу ем. Ты морочишь мне мозги, даже думать не моги. Лучше всю свою подучесть на работу напряги. Колдуй, баба, колдуй, дед. Троек Богу ваших нет. Туз бубновый, гроб сосновый. Расстрельца не дает ответ. Пусть идут рояль прыть. Пусть сумеет он добыть то, чего на свете вообще не может быть. Ну, Федот, теперь держись. Верно, ему жизнь. Вот уж этого задания он не выполнит ни в жизнь. Зовет царь стрельца удалого молодца. Если крыс ко мне добыть, то чего не может быть. Записал тебе название, чтобы в спешке не забыть. Так что нечего губы тут, а давай-ка, братец, путь. Что? Идут домой. Чего? Не можешь быть. Жутче смерти самой. Кинулась Маша, а он ноль внимания. Ну-ка душу мне излей. Отчего ты, черта, злей? Аль салате поняла,
твое, Марусь, меню исключительно ценю. Только жизнь свою, Марусь, загубили на корню. Приказал мне царь добыть то, чего не может быть. Ну не печалься, ты не хнычь. Стоит только кинуть клич. Ну-ка, станьте предо мною, Тит Кузьмич и Фрол Фомич. Коли поняли приказ, выполняйте сей же час. Извиняемся, хозяйка, это дело не про нас. Извиняй нас, друг Федот, невелик с меня доход. Знать, судьба твоя такая, самому идти поход. За границей не блудим, из знакомств не заводи. Избегай пустых морок, ешь сметану или творог. Ты, Марусь, того не трусь. Образуется, Марусь, исполнить царское задание целехоньким вернусь. Без меня не унывай. Чаще фигус поливай, ну а сунется какой сковородка под рукой. Ушел Федот в заморский поход. Узнал про то генерал, последний ум потерял. Бежит наш хитрец к царю во дворец, доложить, что хитрецу конец. Докладаю, чуть заря, Федька поднял якоря. Так пускай он паразит по морям и грозит, нам с тобою эту харю больше видеть не грозит. Ну-ка, Данька, вот сюда. Принимайся за труды. Рви из темечка волосся те, которые седы. Ну, а те, что не седы, те расчесывай в роды. Да полегче гребешком-то. У меня чай не сады. Постеснялся. Что ж чесать-то, старый черт? Коли лысину печем, у тебя же кожный волос надо ставить на учет. И на кой, скажи, нужна в военном возрасте жена? Ведь тебе же, как мужчине, извиняюсь, грош цена. Чтоб чужую бабу скрасть, надо пыл иметь и страсть. А твоя теперь забота на кладбище не попасть. Вот ты чего молчишь, за медальками брончишь, а не видишь, как поганит государство не прийти. Дядька ждет меня в дугу, а министр не гугу. Ты у нас в обороне, вот и дай отпор врагу. Да ведь бабьи то суды для мужчин всегда худы. Ты в себе не сомневайся, ты не помни хоть худы. Вот министр мне не враг. Все, как я и сказал, без враг. От тебя один позор. Стыд цару, позор послам. Я давно интересуюсь, ты не засланный к нам.
честь по чести, Деве царь к невесте. По заданию цара Кетка отбыл за моря. Чтоб не бедствовать одной, становись моей женой. А чего? Мужик я видный. И на ласку заводной. Ты уж лучше, государь, за другими приударь. Мне же забота ждать Федота, поглядеть на календарь. Ты, Марусь, меня не зли. И конфликт со мной не тли. Мне намедни из Парижу гильотину привезли. В свете сказа головной лучше будь моей женой. У меня ведь тоже нервы. Я ведь тоже не стальной. Уходи, постылый, прочь, и в мужья себя не прочь. А не уйдешь, так я могу и сковородкою помочь. Эй, те, кто в дверей, кандалы раскрыли. Да что есть, что за мода сковородками в царе? Изловить меня, Богдан, много надобно труда. До свидания, друг мой сизый. Может, свидимся когда? Проплавал Федот из малого год. Ехал в холму, ел хурму, а свое держал в уму. Чудес веяние, как книг сортире, а нужного чуда не видать покуда. Плывет Федот среди краих вод, вдруг среди похода кончилась погода. Корабль, теряясь, и распался на части. Стихла гроза, открыл Федот глаза. Видит островок, торчит, как поплавок. Остров Буян, будет Буян. Карте какой изъян. Сидит Федот, играет, обстановка вникает. Ну и остров. Я тоска. Ни речушки, ни листка. Ну и то бы не беда, коль тут была еда. Кто охочий еды? Пожалуйста, у меня еды навалом, у меня ее пуды. Вот, к примеру, получи, прям из печки калачи. Вот колбасы, вот сыры, вот полцелья на икры. Что за чудеса? Ента, что за чудеса? Ента, что за голоса? Покажи, хозяин, честь, покажи, кого ты есть. Неудобно как-то гостю в одиночку пить да есть. Я бы рад, но мой портрет для меня и тот секрет. Сам порой сомневаюсь, то ли есть я, то ли нет. Вот так встреча. Стало быть, я сумел тебя добыть. То, чего на белом свете вообще не может быть. Чем тоскуя и хандря, жизнь расходовать зазря, может сплавать со мной до российского царя. И я полезных перспектив никогда не супротив. Я готов хоть к черному воле, лишь бы только в коллектив. Я к любому делу вхож, я в любые двери вхож. Я тебе что хочешь достану, хоть подкованную вошь. Вошь, ну, конечно, что ж. Вошь оно неплохо тоже. Но на нет и насекомой далеко
не уплывешь. Раздобудь мне лучше флот, али лодку, али флот, коли ты такой искусный в этом деле полиглот. Поднять паруса. Вот. Полный вперед. Год прошел, другой идет, воротился домой Федот. А дома-то и нет, торчит один скелет. А под карнизом, комочком сизым, свернулась птица, лесная голубица. Ну-ка, женушка, давай стол для мужа накрывай. Доставай-ка из духовки порумяньше каравай. В цельном доме никого, кроме ветра одного. Подозрительное дело не случилось ли чего? С возвращением, Федот. Долго длился твой поход. Аль забыл свою Марусю, что не ехал цельный год. А ходил я своя, хоть и долго, но не зря. Вспомнил все-таки задание хитроумного царя. Кабы ведал ты, Федот, на кого ж ты тратишь пот? Ты уехал, он срамной стал ухаживать за мной. Уговаривал охальник стать егойную женой. Да неужто? Он злодей, вор за службу и радей. Ну да ладно, я ему растолкую, что тяну. Я его до самых пяток распишу под хохлому. Осерчал Федот, созвал честной народ. Решили соседи пособить Феде, и все за Федотом царевым воротам. Вышел царь на крыльцо, сделал строгое лицо, а на площади народу вся Россия налицо. Да как же вашу мать изведали, понимать? Мы ж не Франция какая, чтобы смотру поднимать. Кто хотит на Колыму? Приходи под дому. Там у вас момент наступит просветления. Ты во что меня скорее отослал за 100 морей? Не затем ли, чтоб жениться на супружнице моей? Это где же ты, злодей, набрался таких идей, чтоб клепать чего попало на порядочных людей? Да к лицу ли это мне приставать к твоей жене? Вот ты шлива обормотал заграничное турне. Хоть вообще российский люд на расправу не идут, но придется мне, ребята, учинить над вами суд. Посадить вас в воду, кинуть в море и одну. Слава Богу, наконец, узурпатор наконец. И теперь мы можем снова отправляться под венец. Сын, я бы рад. Да мне в дому две супруги ни к чему. Я не турок и не грек. Я семейный человек. И с женой своей Марусей не расстанусь навек. Стало быть, тебе не в мочь горю девичью помочь. А ведь я еще пока как-никак царева дочь. Уезжала ты от сель, клиента, как его, в Брюссель. Раз такая, извиняюсь, закрутилась карусель.
наоборот. Чай у нас не панихида, а совсем наоборот. Нам теперь не слезы лить, песни петь, да меды пить. Ну как? Стань передо мною то, чего не может быть. Я давно уж тут стою, у крылечка на краю. Жду, пока ты закончишь совещание свое. Угости честной народ, от заморских до щедро. Чай таковской пищи, отродясь, не брали в рот. Ну, а мы попросим, что, братья граммофоны? Ну, люди, сегодня можно. Слава Богу, есть за что. Я на том беру, ел зернистую икру, бровь ел плов, юнак ел салат, а седой свинец ел соленый огурец. А как съел он огурец, так и сказано всем конец.